Когда в доме есть лишняя посуда, и вы ей не пользуетесь, или она уже вышла из моды, предлагаю использовать для оформления таких цветочных композиций. В данном случае это букет с перьев. А потом я хочу посадить сюда традисканцию бело-зеленую, зебра называется, зебрина называется. И она будет таким каскадом. Напишите, пожалуйста, подходит ли такой дизайн для украшения этого мира цветами. Мне очень нравится. А вам?